моя любовь. Нас все шиперят. Объявляю вас мужем и женой. Обменяйтесь пельмешками в знак вашей любви. И катитесь к лисе в ад. Господи, мой краш пропал. Какая-то ты нервная сегодня. Что с тобой? На меня напал шлепа в лесу. Он был такой криповый и хотел меня убить. Где пруфы? Прикалывался, наверное, а ты душнишь, как всегда. Ну ладно, я по-маленькому. Ничего я не душню. Я правду говорю. Ну, вот и пришло время снова умереть. Нет, сегодня ты не умрешь. И вообще пришло время положить этим бессмысленным смертям в конец. Кто ты и почему ты меня спасла? Что вообще тут происходит? Сейчас все расскажу. Надо только найти тихое местечко. Идем. Его лаборатория спрятана на острове посреди моря. Там Ремус проводит жестокие эксперименты над игрушками, которые крадет, когда ему вздумается, сволочь. Пипец, а ты чё? А я частный детектив и хочу положить его злодейством конец. Какой плохой наркоз! Возможно, ты уже была на острове, но не помнишь. Ты тоже можешь быть жертвой экспериментов Хренопуса. Куда ты? Не оставляй меня одну, тут страшно. За пельмешками туда и обратно. Кстати, по легенде, тут призраки живут. Есть какой-то проклятый номер, где все умирают. Шляпа какая-то. Спокойно, призраков не существует, это просто ветер. Что? Что вам от меня нужно? Кто вас прислал? Я слушаю Хренобус. Ты слишком много знаешь. Неудачный экземпляр. Хренобус приказал утилизировать. Что тут произошло? Я со страху прыгнула на люстру, она оторвалась и прибила это чудище насмерть. Ну вот и первая улика. У лисы есть порядковый номер. Смотри, у меня тоже есть номер. Но я была уверена, что это родимое пятно. И вообще, я должна быть единственной лисой в этой вселенной. Возможно, это твой клон.
Мы должны срочно попасть на остров в лабораторию Хренобуса и во всем разобраться. Голос! Это голос! Они живые! Алло? Продержаться надо эту ночь. И следите за игрушками, иначе вот жопа. Ничего не поняла, бред какой-то. Кажется, нам сюда. Ого, какой странный цвет. Может, это сыр? Не трогай! Голубь предупреждал, что тут опасно. Дальше пойдем через канализацию. Почему ты хочешь остановить Хренобуса? Раньше мы были лучшими друзьями. Хренобус всегда хотел со всеми дружить, но его хейтили из-за колючек. Все, кроме меня. Мы хорошо проводили время вместе, но одного друга ему было мало. Тогда я подарила ему золотую рыбку. Хренобус полюбил ее, заботился и очень плотно кормил. Но когда рыбка выросла, то перестала помещаться в аквариум. Спасти ее можно было только выпустив реку на свободу. Нам пришлось это сделать, ведь мы хотели, чтобы рыбка была счастлива. Но прямо на наших глазах ее сожрала акула. Попыталась утешить Хренобуса, но с того момента он стал злым. Больше никого. Почему сейчас он создавая эти ужасы? Бедный Хренобус. Что там еще такое?